Корней Иванович Чуковский «Краденое солнце». Солнце по небу гуляло и за тучу забежало. Глянул зайка в окно, стало зайке темно. А сороки-белобоки поскакали по полям, закричали журавлям: «Горе, горе, крокодил солнце в небе проглотил!» Наступила темнота, не ходи за ворота. Кто на улицу попал, заблудился и пропал. Плачет серый воробей, выйди, солнышко, скорей. Нами, солнышко, обидно, в поле зернышко не видно. Плачут зайки на лужайке, сбились бедные с пути, им до дома не дойти. Только раки пучеглазые по земле во мраке лазают, да во враги за корую волки бешеные воют. Рано-рано два барана застучали в ворота. Тра-та-та и тра-та-та. Эй, вы звери, выходите, крокодила победите, чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил. Но мохнатые боятся, где нам с этаким сражаться? Он и грозен, и зубаст, он нам солнце не отдаст. И бегут они к медведю в берлогу. Выходи-ка ты, медведь, на подмогу. И стал медведь, зарычал медведь, и к большой реке побежал медведь. А в большой реке крокодил бежит, и в зубах его не огонь горит. Солнце красное, солнце краденое. Подошел медведь тихонько, толканул его легонько. Говорю тебе, злодей, выплюнь солнышко скорей, а не то, гляди, поймаю, пополам переломаю. Будешь ты, невежа, знать, наше солнце воровать. Испугался крокодил, завопил, заголосил, а из пасти зубастой солнце вывалилось, в небо выкатилось. Побежало по кустам, по березовым листам. Здравствуй, солнце золотое, здравствуй, небо голубое. Стали пташки щебетать, за букашками летать. Стали зайки на лужайке кувыркаться и скакать. И глядите, медвежата, как веселые котята, прямо к дедушке мохнатому, толстопятые бегут. Здравствуй, дедушка, мы тут. Рады зайчики и белочки, рады мальчики и девочки. Обнимают и целуют косолапого. Ну, спасибо тебе, дедушка, за солнышко!